Планшет с экраном в 11 дюймов, частотой обновления экрана до 90 Гц, процессором Qualcomm Snapdragon 685, металлическим и тонким корпусом, поддержкой фирменного стилуса Lenovo Pen и подключением клавиатуры, 4 стереодинамика с технологией Dolby Atmos, функция One Vision для работы с несколькими окнами одновременно, поддержка GPS-навигации, аккумулятор на 7040 мАч, и обо всем этом, разумеется, можно прочесть в рекламе к планшету под названием Lenovo Xiaoxin Pad 2024 года. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, как всегда, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется этот планшет в коробке из плотного картона, на ней есть название и краткие характеристики модели. Отмечу, что у меня на руках китайская версия планшета с глобальной прошивкой. В стандартном комплекте мы имеем планшет, кабель для зарядки с USB-A на Type-C, адаптер на 20 Вт, руководство пользователя и ключ для извлечения слота под карту памяти до 1 терабайта. Чехла или защитной пленки в комплекте здесь нет. Вес планшета составляет 470 граммов, а габариты 255 на 166 на 7,1 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге. И вы автоматически в розыгрыше еще на телеграм-канал скидок, кстати, подписаться. Прикрепим мой телеграм-канал как раз с промокодами на Алиэкспрессе и скидками, все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме. Помимо этого еще новенький iPhone 16 я разыгрываю на Новый год, условия по ссылке в описании. Переходим к обзору. Приобрести данную модель можно в серой и фиолетовой расцветке. Дизайн планшета лично мне нравится. В целом прямые грани, блок с тыльной камерой, который аккуратно оформили. Плюс планшет довольно тонкий. Кнопки не имеют люфт, но без минусов не обошлось. Плохо выглядит пластиковая рамка по периметру экрана, не лучшим образом оформлен разъем под наушники мини-джек на 3,5 мм, но с другой стороны, спасибо за то, что он есть. Корпус же выполнен из алюминиевого сплава. Эргономика планшета удобная, в руках он лежит комфортно, но печатать текст в вертикальном положении, держа его двумя руками, затруднительно. Что неудивительно, учитывая размеры планшета. На корпусе также расположили кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 2.0, микрофоны и 4 динамика с поддержкой технологии Dolby Atmos. В настройках можно обнаружить 3 профиля, но кастомного эквалайзера здесь нет. Качество звука хорошее, динамики громкие, для подобного планшета их более чем достаточно. Вибромотора в данной модели, разумеется, нет, но к плюсам можно отнести, что планшет поддерживает Lenovo Pen и клавиатуру. Только вот цена не сказал бы, что адекватна на эти устройства. Летим дальше. Планшет оснащен IPS-дисплеем на 11 дюймов с разрешением 1920 на 1200 пикселей, частотой обновления экрана до 90 Гц. Плотность пикселей ультра скромная, мы вспоминаем сразу вторые и третьи эшелоны, 207 ppi, хотя Lenovo тоже на первый эшелон не считаю, что тянет. Хорошо выглядят небольшие рамки, но при использовании часто встречаются ложные срабатывания. Яркость по моим замерам на 100% 300 люксов, как в целом и в пике она такая же. Яркости реально мало, но глаза от экрана не устают, и для домашнего использования в целом яркости будет вам достаточно. Но если смотреть на экран не прямо, а под углом, экран по ощущениям еще менее яркий. Функция автоматической регулировки яркости работает хорошо, но медленно. Мультитач есть, многозадачность здесь на борту, можно создавать плавающие окна и разделять экран на две части, плюс есть режим ПК. Далее, разблокировать экран можно при помощи функции распознавания лица и стандартными способами разблокировки. Работает функция распознавания лица в основном только если держать планшет прямо перед лицом, но она срабатывает как в горизонтальном, так и в вертикальном положении планшета, за что, конечно же, плюс. Как и за то, что есть доп-функция распознавания с маской на лице. Внести биометрические данные можно только одного лица. Летим дальше. Процессор здесь установлен старенький Qualcomm Snapdragon 685 с техпроцессом 6 нанометров с 8 ядрами и максимальной частотой в 2,8 ГГц. Графический процессор 610 Adreno, оперативная память LPDDR4X на 6 или 8 ГБ, внутренняя память на 128 или 256 ГБ типа UFS версии 2.2. Хорошо, что не eMMC, да? Операционная система ZUI на базе Android 13 версии. Данная версия этого планшета не поддерживает обновления, но русский язык на борту. Система работает хорошо, Google сервисы также в наличии. Хорошо, что уже есть много отзывов и решений той или иной проблемы с этим планшетом, потому что продали их просто бешеное количество. По связи имеется поддержка Wi-Fi 5 серии и Bluetooth версии 5.1. NFC модуля, разумеется, нет, но есть поддержка однодиапазонного GPS. В городских условиях планшет с трудом пытается определить местоположение, да и в целом GPS в данном планшете работает очень плохо, но, как говорится, хорошо, что есть. Емкость аккумулятора 7040 мАч, в PC-марке планшет выдал 6 часов 7 минут, Work Performance 8322 балла.
балла. Заряжается же устройство от 0 до 100% за 3 часа 10 минут. При просмотре роликов на YouTube по Wi-Fi и на 100% яркости экрана уходит в среднем 14% заряда. В играх за 30 минут уходит в среднем 28% заряда, что вовсе не лучший результат. В целом планшет живет около 6-7 часов, не больше. Плюс за то, что яркость в играх не понижается, но планшет, правда, перегревается. Подойдет планшет для каких-то казуальных игр или чего-то подобного максимум. Сенсорный отклик, к слову, экрана плохой. Играть в шутеры сложно и некомфортно. Вас радовать это дело не будет. В тесте на стабильность планшет выдает следующие результаты. 181 гипс минимально, максимально 210, в среднем 188 гипсов на 100 потоках при 60 минутах. В Geekbench 6 в сингл-коре 478, в мультикоре 1521, в GPU-тесте 384. 3D Mark показал Wildlife Extreme стресс-тест, устойчивость 97,8% с оценкой в 139 баллов, а Wildlife стресс-тест 655 с устойчивостью 99,5%. Остальные результаты вы видите, разумеется, на экране. Вантут уже устройство выдает 311 тысяч попугаев, и Storage тест показывает 34 тысячи. Далее, планшет оснащен одной камерой с тыльной части и одной с фронтальной. Оба сенсор на 8 мегапикселей, а максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 fps. В стоке много различных вспомогательных функций, к примеру, сетка, сканирование QR-кодов, изменение размера кадра, HDR, AI-помощник для фото, фильтры и бьюти-режим. Качество видеосъемки далеко не лучше, но в целом это было ожидаемо и неудивительно. Минусы: кнопку питания можно было бы разместить рядом с качелькой для регулировки громкости, так было бы куда удобней. Неоптимизированный расход заряда аккумулятора, GPS работает очень плохо, но и для подобного планшета, как по мне, он бесполезен. В некоторых приложениях и даже в стоковых системных приложениях проскакивают иероглифы. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании, там много всего полезного. Резюмирую: Lenovo Xiaoxin Pad 2024, несмотря на цифры в синтетических тестах, имеет хорошую производительность для серфинга в интернете, просмотра фильмов или роликов, грубо говоря, неплохой бюджетный вариант для домашнего использования. Плюс планшет имеет отличные динамики, удобную операционную систему, неплохой экран и среднее время автономной работы. Поэтому смотрим, сколько он стоил в ТГ скидок. От меня девайсу за эти деньги однозначно да, но брать только исключительно на лютых распродажах с хорошей скидкой. И опять же, есть у него альтернативы, те же Redmi SE и еще много всего, но смотрите спеки. Спасибо за просмотр, добра и удачи вам, дорогие друзья.